В ночь на 10 января Москву завалило снегом. Выпала какая-то там большая норма осадков, сообщили утром метеорологи. Вышел на улицу и точно, не обманули на этот раз. Осадками оказался чистый пушистый снежок, что меня лично порадовало от души. Вообще я люблю снег. Это мне напоминает, когда помылся, побрился, одел белую рубашечку. Нарядный такой. Не, радостно. Кстати, вот и музычку записал на радость.